Всем привет! Приехал я на рыбалку. Сегодня воскресенье. Сейчас я на Старой Ахтубе нахожусь. Буквально около моста. Пойду в сторону затона Галка. Приблизительно туда 12 километров. Взял с собой навигатор. Полностью облегчил лодку, снял электромотор. Убрал аккумулятор, взял все самое необходимое, лишнее все выложил, чтобы скорость была выше, чтобы быстрее добраться. Заправил полный бак. В одну сторону 12 километров, плюс там мотаться, рыбку поискать. Вообще сегодня не спал, приехал в 2 часа ночи, пока собрался, пока разобрался. Слепанулся тяжело. Везде берег крутой, воды много. Нашел место, ходил по берегу в забродном костюме, нашел место, слепанулся хорошо. Трудно было, но получилось. Все, стартуем. Время 4 ровно. Сейчас гляну. 4:10 уже. 4:10. Стартуем. Чтобы получилась сегодня рыбалка. Вчера проспал. Поставил 2 будильника на без 15:03 утра. И один проспал, и второй проспал, и проснулся. Время уже было 7 час утра. И второй парень, с которым мы хотели поехать, тот вообще до 11 проспал. Я ему еле дозвонился. Ладно, стартуем потихоньку. Да поехали. Так, я дошел до затона Галка быстро. Играл со стримом, ставил все положения. Сейчас вот и холодную рыбу показывал. Там скопление. Накатался просто вдоволь. Километров 25 где-то намотал. Рыбу не поймал. Ну хоть места посмотрел, буду знать. Нужны нормальные блесны, вертушки и воблеры. Я не люблю их. На джек интереснее всего ловить. Шляпу эту крутишь. Вертушок. Кинул, крути. Атом кинул, крути. Блесну кинул, крути. Воблер кинул, крути. Но там еще можно твич. Показывает, короче, рыбы трындец. Ни одного удара. Да ну нахрен, я сейчас поеду окуней ловить. Хоть бы окунь там был сегодня. Да я думаю, никуда он там не мог уйти. Фу, короче, с утра прошел где-то километров, наверное, 30 больше. Это 2,5 часа. 2,5 часа гонял в затон Галки. Рыбы много.
чувствуется, что рыбы там очень много, но она вся поверхностная. Охота как бы на джиг половить, рыба пока ленится. Трава. Есть. Хороший окушок. Прям. Как он там сел? Вот так. Сейчас посмотрим, вот приблизительно, я вот на глаз плохо определяю вес рыбы. Будем таких взвешивать. Я думаю, грамм 100 есть. 160 грамм. А так на вид и не скажешь. 160. Так приблизительно, так потом разбираться. Я в сотку сказал. О, ништяк. Первую рыбку сегодня мы поймали. Так, вот здесь где-то он стоял. Недалеко прям. Я не знаю, почему так окунь любит даджера. Твистера не хочет брать. Даже ларву как-то не очень. А вот даджер, если окунь есть, то он берет всегда. Главное, коричневый цвет. Два с половиной дюйма. Поклевки. Эх, ты сошел. Есть. Взял уже. Когда из воды вытащил. Здесь вот где-то стоят недалеко. Буквально под лодкой. 3,5 грамма течением сносит. За приманкой окунь бежал. Сейчас, наверное, я поменяю. Что она уже кончилась. Поклевки есть, уже хорошо. Надо, наверное, встать вон туда, чтобы как бы облавливать с той стороны. Под лодки схватил. Ну, такой хороший, съедобный. Поменял я даже на ларву. Немножко встал с другой стороны. Поводок не стал ставить, потому что кончились. Металлический не хочу. Потому что как бы тяжелый. Большой тяжелый, это нормально. В принципе, окунь в основном ловится. Ну, не успел закинуть. Неплохой. Неплохой. Вот это взвесим сейчас. Ах ты. Сошел. За 200 точно был. Грамм за 200 точно был. 250. Прям здоровый. И только закинул, как раз сразу взял. Есть. О! И тоже неплохой. О! Да, ларва не вся тоже зашла.
Вот хороший, это за 200. За 200 есть. Сейчас я взвешу сразу. Ноль. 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 Все еще ноль. Мягенько, так аккуратненько. Так, сбилось. Ноль. $160. Тоже 160. Так, ну это меня радует, что рыба тут ловится. 2 заброса, 2 рыбы моментально. Ах ты, как... Да блин. Долго. Да блин. Мелкий, наверное. Тык-тык-тык-тык-тык. Не, он там в одной точке стоит. Куча поклевок. Сейчас я вот сюда заведу, чтобы удобно было. Эх ты. Да блин. Есть. Окунят хорошие какие сегодня. Прям все один к одному. Отличные окуня. Сошел. Вот. Любит он эту ларву жрать. Хороший. Все за сотку. В одну точку, в одну точку. Подвис. Расти. Да блин. Да собака. Хороший сосел. Вот он. Хороший окушок. Короче, получился такой вот монтаж. 4 грамма, двойник. Для надежности. Еще ни разу не ловил на X-ларву. Она у меня уже тоже год. Больше года. Ни разу не ловил.
Сейчас мы разловим. Есть. Эх ты! Короче, вот окунь. Блин, засел еще сильно. Вот приманка, а вот окунь. Вот он как представлял, чтобы она у него внутри сидела, как вот. Так, Икс-ларву разловил. Ладно, перерыв. Раз у них перерыв, и у меня перерыв. Я свою рыбу все равно поймаю. Не люблю 2 раза на одном и том же месте ловить. Блин, но куда хотел, не получилось. Там даже не снимать не стал. Один удар был на 2,9 твистер. Поставил, там просто рыба большая стоял, как бы холод. Один удар был, все. Но удар прям хороший был. Пизикус. Блин, сидит. Приманка в воду просто не упала. Уже окунь сидит. Неплохой укус. Просто приманка падала в воду, он схватил на лету. Грязи там есть. Хорошая окуня. Да блин. О, хорошо. На толкнучку хорошо вспомнил. Надо поклевку направить. Да, зараза. Уже сидел. Да. Новая точка. Не щука, конечно, хоть хороший окунь крупный. Откусили. Так, свежего даджера насадил. Двойничок. Сейчас на ларву большую не хочет.
Может, на эту. Блин, поклевка. Поклевка была. Небольшая. Хороший окушок. Такой тоже 150 грамм уже приблизительно. Видно по ним. Даджер. Да, душно сегодня, душно. 5 грамм вообще хорошо летает. Падает, а его кусает. Он сидит. Ну тут покрупнее. Пока приманка падает, просто он ее атакует, видно прям по шнуру. Сейчас ровно падает. Упал. Сидит. Ах ты, зараза. Сошел. Ништяк, даджера нет. Кончился. Короче, даджер поставил на одинарники. Чтобы как бы, если окон жор есть, двойник не нужен. Догонял, догнал. Да блин. Да блин. Сколько он гонялся за ней. Гонялся, хвостик откусили. Козлы. Хороший кусок. Блин. Да блин. Да, окунята мерные, прям все. Вот он оттуда сюда весь ушел. Ну, рыбалка хорошо зашла. Даджеры сейчас дожрут и все, и рыбалка закончится.
Прям на выбросе все берут. Все на выбросе. Да крупный окунь хороший. Блин, как он щеки твердые. Ушел. Ну, значит, судьба у него такая. Блин, не туда. Вообще трындец. Ух ты, котел. Котел. Окунь хороший вообще. Отличный. Просто закидываешь, сидит. Закидываешь, сидит. Закидываешь, сидит. Один за одним. Это просто кайф. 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 30 километров на галку плавал. 0. Просто от машины тут километр полтора. Один за одним. Блин, сейчас туда поближе приплыву. Сдолбался тебе далеко. Да блин. Да блин. Ой, птичка, наверное, взяла. Или окунь такой хороший, на лету. Окунь хороший. На ходу взял. Вот это такой под 250, наверное. Четкий. Просто выматывала. Зараза. Да блин. Поближе встал. В одной точке. Тонна окуня стоит.
Хотя хрен его знает, почему на другие не клюет, на твистера, там, на все остальное, а на фанатик клюет. Особенно вот на даджер просто вот все рыбалки. Даджер ларва, даджер ларва. Щуки нет сегодня плохо. Хотя бы одну поймать. Сыну завтра 7 месяцев. Любит сушеную рыбу. Щуку сушеную. Такую прям, как в «Ну погоди», чтобы стол сломать можно было. Пиво, конечно, ему рано еще. 7 месяцев. Но рыбу любит. И жена есть. Ух ты, что-то, блин. Хороший окунь. Вот это окуняра. Вот это окуняра. Сейчас его взвесим. Покусанный. По-моему. Нет, нет. Вот это окуняра. Взвесим. Ноль. Двести ровно. 200 грамм. Отлично. Все, разделся, хоть полегче стал, ветерок продувается. Пока окунь ловится, буду ловить. Ну, хороший тоже. Они все какой-то. Четкие. По 150 грамм в среднем все есть. Они, как там я поймал, он взвесил 160, ну, 150-160 грамм окуня. Ах ты, сошел. Ух. Или щука, или очень крупный окунь. Очень хороший какой. Все, приманки больше нет. Все, вкусная была. Он, наверное, и взял половинку. Вот это погрызанный. Бочина прокусанная. Прям свежий след с двух сторон. Щука такого окуня атаковала. Два даджера осталось. Этот более-менее новый, тоже без хвоста чуть-чуть. И еще один вообще там весь раздраконенный. Насколько хватит. Найти бы такие у нас. Где купить. Вожу с собой просто сотню, наверное, больше пачек всякой резины, силикона. Ловлю все рыбалки на одно и то же. Поклевка. Просто подвис.
Маленький. Уже буду только крупных брать. Уже много наловил. Эти пусть растут. Блин, а мы тут были с Диманом 2 недели назад. Вообще ничего не было. Ну, одного окуня он поймал и все. А тут вообще просто Эльдорадо сегодня. У окуня перерыв. Он просто сверху плыл за ним. Сюда по прямой его. Туда кинул, и там окунь. И тут окунь, и там окунь. Ну, такой уже мелкий пошел. Сотка будем его вызывать. Да блин. Да блин. Это крупненький, пойдет. Поедем. До машины сгоняем. Отдохну чуть-чуть. О, да еще в одно место сгоняем. На пару часиков. Ну, как будет ловиться, посмотрим.